Сегодня расскажу вам про Девичью башню в Баку. Это древняя крепостная постройка у прибережной части старого города. Башня основана в XII веке. Является одной из главных достопримечательностей Баку. В высоту башня 29,5 метров. С 1964 года башня открыта как музей, а в 2000 году вошла в список всемирного наследия ЮНЕСКО. Последний раз башня реставрировалась в 2012-2013 годах. Всем спасибо за внимание!